Нам пришла посылка, идем забирать ее на почту. И сегодня у нас выпал первый снег. Да, Софья? Да. Идем. Ой, какой снежок! София в новых сапожках Барби, да? Ой, так выбирала сама Софийка. Пойдем, Софья. Посылку с Софийкой мы забрали. Покажем дома, что мы получили, что мы заказывали. Вот гляньте, как розочки в снегу, да, дочь? Да. Пойдем. Мы сейчас решили, пока снежок, конечно, мокро, но мы прогуляемся и поищем шишки и ветки, чтобы задекорировать наш камин. А то что получается? Мы квартиру, елку поставили, потолок украсили. Квартиру, конечно, громко сказано. Вот. А камин у нас остался неукрашенный. Правильно, Софья? Да. Значит, мы сейчас чего-нибудь насобираем, подсушим. Палка. Ну, София, я думаю, такая палка для камина нам не подойдет. Но мы точно знаем, где есть шишки. Да. Если они там вообще есть. Мы очень давно не ходили в эту сторону. Пойдем, Софья. Вообще ходили. Там площадка большая. На площадку. У нас там детская площадка дальше. Тут у нас бассейн, девочки ходят, да? А там вдалеке детская площадка. Да. Это аптека. София, ты решила с горки скатиться? Нет, Софийка, аккуратно, ты сейчас поскользнешься и полетишь. Ты только не садись на попу, Софья. Аккуратно. А то мы до дома не дойдем. Будем мокрые, лететь. Страшно? Нет? Тогда пойдем за ветками. Сейчас я помогу тебе слезть. Вот такое у нас футбольное поле. Софья вперед пошла. Да? Сейчас мы насобираем веточек и шишек, если найдем. Листик. Не поднимается. Ну что, насобирали мы мусора, я бы так сказала. Все мокрое, грязное. Веток наломали, шишки собирали, все в грязи. Дома промоем, просушим. Если что-то получится, то слепим. Ну, если нет, значит выбросим. Что-то другое придумаем. Да, София? Следы. Следы? А ну покажи свои следы. Нет, вперед иди, а мы посмотрим. Топ-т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 оп. Угу.